Соленая холодная вода с силой заливалась в рот, мешаясь с густым, ржавым привкусом крови от прокушенной в момент взрыва губы. В ушах стоял монотонный, сверлящий мозг высокий звон. Классические последствия тяжелой контузии. Барабанные перепонки чудом уцелели, но вестибулярный аппарат сошел с ума, пытаясь убедить мозг, что небо находится где-то внизу. Гранит усилием воли подавил панику. Заставил себя сделать один короткий, жадный вдох. Потом еще один. Медленно. Главное — не глотать воду, смешанную с горящим топливом. Главное — заставить легкие работать в ритме, который не позволит инстинктивному ужасу разорвать грудную клетку изнутри. Слева, метрах в 40, а может и в 100, наводя дистанцию обманчиво, с шипением догорали искореженные обломки патрульного катера. Пламя плясало прямо на поверхности воды, жадно пожирая разлившуюся солярку. Там некого было спасать. Гена, молодой моторист, который еще вечером травил байки про свою девчонку из Кронштадта, и угрюмый рулевой Михалыч превратились в пепел и куски обгоревшего мяса еще до того, как искореженный остов пошел ко дну. Гранит остался один. Неучтенная погрешность в чьем-то бизнес-плане. Жмурик, который прямо сейчас должен был отправиться на темное дно кормить балтийских крабов, чтобы своим существованием не мешать серьезным людям делать серьезные дела. Сквозь пелену дыма и брызг он разглядел землю. До берега безымянного скалистого острова, маячившего черным горбом на фоне серого неба, было метров 200. В осенней Балтике, где жгучий холод мокрой одежды на коже лишает воли, а намокшая тактическая экипировка безжалостно тянет на дно вместе с отбитыми взрывной волной внутренностями, это было огромное расстояние. Он поплыл, пробиваясь сквозь хлещущий по лицу холодный ливень и тяжелые, сбивающие дыхание, черные волны. Грибок. Короткий выдох в воду, смешанную с пеной и соляркой. Еще грибок. Выдох. Движения давались с чудовищным трудом, пока штормовой ветер пытался сорвать его обратно в открытое море. Мышцы, скованные ледяными тисками, стремительно теряли эластичность, превращаясь в тугие, болезненные жгуты. Холод методично вбивал невидимые ледяные гвозди в каждый сустав. Организм, пытаясь спасти сердце и мозг, жизненно важные центры, начал безжалостно отключать периферию. Пальцы на руках онемели уже через 5 минут. Они больше не чувствовали сопротивления воды, превратившись в бесполезные деревянные колодки. Ноги начало сводить судорогой, резкой, рвущей болью в икрах, от которой темнело в глазах, а из горла рвался глухой рык. Только инстинкт. Тот самый звериный инстинкт выживания, вбитый годами изнурительных тренировок на базах морского спецназа, заставлял его тело механически двигаться вперед. Заставлял игнорировать тот момент, когда угасающее сознание начало услужливо, мягко подсовывать спасительную, такую сладкую мысль. «Остановись. Просто закрой глаза. Вода не такая уж холодная. Усни на этих покачивающихся волнах, и боль уйдет». Он знал этот шепот. Это шептала смерть от переохлаждения. Берег надвигался медленно, тягуче, как в дурном, липком сне. Черные, омытые тысячами штормов валуны, густо поросшие скользкими, похожими на змеиную кожу водорослями, терялись в пелене косого дождя. Гранит выбросил вперед руку, вцепился в каменный выступ онемевшими деревяшками, ослепленный бьющими в глаза ледяными каплями. Пальцы просто сорвались, с хрустом ободрав кожу на костяшках до самого мяса. Боли он не почувствовал. Только тупой, отдаленный толчок где-то в предплечье. В следующую секунду накатившая сзади тяжелая, вздыбленная штормом волна
швырнула его прямо на камни, выбив из легких остатки спасительного воздуха. Он захрипел, на ощупь ломая ногти, вцепился в узкую расщелину. Подтянулся, извиваясь всем телом, переваливаясь через острый край камня, рвущий мокрую ткань комбинезона, и тяжело рухнул на жесткую, пропахшую солью и гниющими водорослями землю. Выжил. Вопреки всему, выжил. Но это был лишь первый, самый короткий этап. Он пролежал так секунд 30, слушая, как гулко бьется сердце в барабанных перепонках и как штормовой ливень со стервенением барабанит по спине. Затем заставил себя подняться на четвереньки, проскальзывая коленями по мокрой от дождя гальке. Резкий, пронзительный ветер, продувавший этот голый клочок суши насквозь, резал одежду почище хирургической бритвы. Температура воздуха была едва ли выше температуры воды, но шквальный ветер работал как вытяжка. Он забирал остатки драгоценного тепла втрое быстрее. Нужно было укрытие. Срочно. Прямо сейчас. Иначе гипотермия через 15 минут спокойно и без шума завершит то, что не смогла сделать направленная взрывчатка. Этот остров не значился в военно-морских локациях как обитаемый или имеющий хоть какую-то стратегическую ценность. Просто клочок суши, забытый Богом, поросший чахлым кривым сосняком, испещренный выходами скальных пород и старыми, давно заболоченными торфяниками. На штабных картах он числился ничейным. Серая зона. Но гранит, тяжело сплевывая на камне горькую вязкую слюну, уже прекрасно понимал, как устроена жизнь. Ничейной земли в этих широтах давно не бывает. Если их патрульный катер, официальный борт, нагло убрали именно в этом конкретном квадрате, значит, этот забытый остров — ключевая точка. Перевалочная база контрабандистов, гоняющих наркотрафик. Оружейный схрон. Он зашагал вглубь леса, тяжело припадая на левую ногу. Только сейчас, когда тело начало немного оттаивать от движения, он понял, что осколок обшивки катера все-таки достал его. Там, на бедре, прямо над коленным суставом, прочная ткань тактических штанов была грубо разорвана. Оттуда, пульсируя в такт шагам, медленно сочилась темная, почти черная в свете луны кровь, смешиваясь с грязной морской водой. Он ощупал рану онемевшими пальцами. Неглубокая. Артерия, слава богу, не задета. Мышца не перебита. Просто рваная борозда. Жить будет. Но след он за собой оставлял. Размытые мокрой тканью темные пятна на серых камнях и жухлом, промерзшем мху, едва заметные для простого глаза, но отчетливые для профессионала. Сейчас времени на перевязку не было. Нужно было найти защиту от ветра. Сосны расступились, открывая небольшую, мрачную лощину, надежно защищенную от морского бриза высокими каменными выступами. Гранит двинулся туда, хромая, рассчитывая найти хотя бы относительно сухое место под корнями вывернутого ураганом дерева. Снять одежду, отжать воду, растереть мышцы, пока они окончательно не атрофировались. Но укрытие было занято. Человек лежал лицом вниз, нелепо раскинув руки в стороны, словно в последнем, отчаянном порыве пытался обнять эту промерзшую, равнодушную землю. Гранит мгновенно замер, опустившись в присед. Боль в колене взорвалась вспышкой, но он проигнорировал ее. Взгляд, привыкший к темноте, начал сканировать пространство по секторам. Тени, стволы, кусты. Тихо. Слишком тихо. Только ровный шум ветра в кронах кривых сосен. Он подождал минуту, сливаясь со стволом дерева, затем подошел ближе, бесшумно перенося вес с пятки на носок, ступая по влажной хвое. Опустился на одно колено рядом с лежащим. Труп был свежим. Окоченение еще даже не думало наступать. В воздухе стоял густой, тяжелый, железистый запах свежей крови. Он легко перебивал даже резкий аромат прелой осенней листвы и йода от моря. Но внимание Гранита, опытного бойца, привлекло не то, что человек был мертв.
Смерть здесь, судя по всему, была обыденностью. Его привлекла одежда мертвеца. На убитом была тюремная роба. Обычная казенная спецовка, изношенная до дыр, выцветшая от стирок дешевая хлопчатобумажная ткань, совершенно не спасающая от балтийского осеннего холода. На спине, прямо между лопаток, небрежными мазками черной масляной краски, был намалеван неровный двузначный номер — 04. На ногах стоптанные дешевые рабочие ботинки, без шнурков, как и положено в зоне, чтобы не повесился в камере. Гранит аккуратно, стараясь не запачкаться, перевернул тело за плечо. Лицо мертвеца смотрело в низкое небо. Мужчина. Лет 40, может, чуть больше. Сильно истощенный, с глубоко ввалившимися щеками, обтянутыми серой кожей и неаккуратной, редкой недельной щетиной. В остекленевших глазах, уставившихся в серую пустоту, навсегда застыл чистый, первобытный ужас. Ужас загнанного зверя. В центре груди зияло аккуратное, круглое входное отверстие. Вокруг него ткань роба потемнела и пропиталась влагой. Выходное на спине должно быть размером с кулак. Гранит склонился над раной. Калибр, судя по раневому каналу, серьезный. Выстрел был сделан с дистанции не менее 100 метров. Сделан профессионально, с упреждением, точно в центр масс. Никакой беспорядочной пальбы, никаких шальных пуль в конечности. Человек в ужасе бежал через ночной лес, спотыкался, задыхался, а его хладнокровно, как мишень в тире, сняли на бегу одним выверенным нажатием на спуск. Разобщенные куски информации в голове Гранита с лязгом встали на свои места. Гранит все понял, от которой тошнота подкатила к горлу. Это была не база контрабандистов. Никто, находясь в здравом уме, не привозит этапных зэков на отдаленные острова, чтобы заставить их таскать ящики с нелегальным грузом в приметных тюремных робах, а потом ради развлечения отстреливать в лесу из дальнобойных винтовок. Это было нечто иное, нечто, пробивающее самое дно человеческой морали. Элитная дача? Закрытый клуб для тех, кому приелись казино и шлюхи? Догадку подтвердили сразу. Сквозь монотонный шум ветра, перекрывая хруст веток, пробились голоса. Гранит мгновенно, без единого звука, скользнул за широкий ствол старой сосны, сливаясь с грубой корой. Тело, которое еще минуту назад било крупная дрожь от переохлаждения, внезапно подобралось. Холод отступил на второй план. Адреналин, выброшенный в кровь лошадиной дозой, выжег остатки гипотермической вялости. Он превратился в сжатую, готовую к броску пружину. Метрах в 50 от лощины, на гребне каменистого холма, появились силуэты. 4. Двое шли впереди, громко ломая кусты. Их снаряжение стоило больше, чем весь годовой бюджет среднестатистической районной школы. Дорогущие, бесшумные охотничьи мембранные костюмы от Arc'teryx, высокие трекинговые ботинки Лова, тепловизионные прицелы последней модели на кастомных импортных карабинах. Один из них, шедший первым, плотный, откровенно грузный мужчина с красным одутловатым лицом, перекошенным от недовольства. Он тяжело, со свистом дышал и, громко не стесняясь, матерился. «И какого хера он так быстро бегает, гнида?» — прохрипел грузный, спотыкаясь о выступающий корень и едва не роняя оружие. «Я за этот выход организаторам отвалил столько бабок, что он должен был на карачках ползать и блеять, умоляя. Этот говнокорень мне чуть оптику за полляма не сбил». Второй, шедший рядом, помоложе, подтянутый, с аккуратной холеной бородкой из барбершопа, снисходительно усмехнулся. «Расслабься, Аркадич. Ну ты чего? Это же сафари, дикая природа, адреналин. В этом же весь кайф. Загоним сейчас, никуда он с острова не денется. Парни свое дело знают, они ему периметр обрезали». Парни шли чуть позади и грамотно растянувшись по флангам. Двое бойцов.
Эти не разговаривали. Эти методично, как машины, сканировали сектора. На них были неприметные куртки софтшелл цвета оливы без единого знака различия. Легкие плитники, плотно подогнанные по фигуре, на головах безухие кевларовые шлемы с активными наушниками. Двигались они текуче, мягко перенося вес с пятки на носок. Стволы коротких, обвешанных тактикой автоматов, смотрели ровно туда же, куда и их холодные, внимательные глаза. Наемники. Профессиональные, безликие цепные псы. Бывшие спецуровцы, променявшие честь на грязные деньги, обеспечивающие безопасность скучающим хозяевам жизни, пока те развлекаются. Значит, вот оно что. Гранит плотнее вжался в ствол сосны. Малина для тех, кто уже купил в этой жизни все. Яхты, должности, кресла в советах директоров, депутатские мандаты. Для тех, кто потерял вкус к обычной жизни и теперь платит огромные деньги за право безнаказанно пощекотать себе нервы. Охота на двуногую дичь. Живых людей привозят сюда как скот на убой. Закрытый, изолированный полигон, где закон заканчивается ровно там, где начинается полоса прибоя. А их патрульный катер, случайно оказавшийся не в то время и не в том квадрате из-за изменения приказа, просто мешал их уединению. Или, что еще хуже, мог наткнуться в темноте на судно, доставляющее очередную партию свежего мяса для сафари. Вот почему по ним ударили на поражение. Из-за этих зажравшихся тварей погибли нормальные мужики. Гранит не испытывал кинематографического шока. Он слишком долго служил. Война, грязь командировок и человеческая подлость давно выжгли в нем юношеские иллюзии относительно природы людей. Он прекрасно знал, на что способны те, кто получил безграничную власть и уверовал в свою абсолютную безнаказанность. Но сейчас расстановка сил кардинально изменилась. Одно дело — философски рассуждать об абстрактной мировой несправедливости. Совсем другое — знать, что мертвые товарищи лежат на дне залива, а твою собственную шкуру эти упыри уже списали в утиль, посчитав мертвой. Он стоял за сосной, контролируя каждый вдох. Вдох носом, медленный выдох через рот. Никакого пара. Грузный охотник в дорогой куртке тем временем подошел к убитому зэку. Ткнул его стволом карабина под ребра, брезгливо морщись. «Готов», — констатировал он с легким, почти детским разочарованием в голосе. «Даже не дергается, сука. А я думал, еще побегает, поскулит». «Хороший выстрел, Аркадич. Прямо в десятку. С полем тебя», — льстиво подал голос тот, что с бородкой. Один из наемников, судя по властной расслабленной осанке, старшей группы обеспечения, не обратил на убитого четвертого никакого внимания. Для него это был просто отработанный материал. Он прошел мимо веселящихся клиентов и опустился на колено метрах в 10 от укрытия гранита. Его взгляд зацепился за серый камень, выступающий из мха. Гранит почувствовал, как по позвоночнику пополз липкий ледяной пот, не имеющий ничего общего с пронизывающим балтийским ветром. Наемник медленно стянул тактическую перчатку, провел голым пальцем по шершавой поверхности камня, поднес палец к лицу. На фоне бледной кожи отчетливо мазнула влажная, смешанная с морской водой, кровь. Та самая кровь из раненого бедра гранита, которую он имел неосторожность оставить, когда тяжело поднимался от берега. Старший замер на секунду, затем медленно, плавно выпрямился. Его взгляд потерял скучающую расслабленность высокооплачиваемого сопровождающего. Лицо окаменело. Это был взгляд матерого хищника, внезапно почуявшего присутствие чужака, равного себе по силе, на своей личной территории. «Господа», — голос наемника прозвучал негромко, но ровно и сухо, как радиосигнал. «Охота окончена. Оружие на предохранитель. Прошу немедленно двигаться в сторону виллы. Живо». «С хера ли баня загорелась?»
Тут же возмутился грузный Аркадич, краснея еще гуще. «У нас по расписанию еще 5-й номер бегает в 3-м квадрате. Я за него тоже платил». 5-й номер бегает босиком, Аркадич, и крови у него нет. А эта кровь, наемник показал испачканный палец, принадлежит человеку, который пришел со стороны моря. Катер, который мы убрали полчаса назад, похоже, один из вояк выжил, и он добрался до берега. Слова упали тяжело, как камни. Холеный с бородкой мгновенно побледнел, его напускная бравада испарилась. Грузный Аркадич инстинктивно попятился назад, затравленно озираясь по сторонам, неуклюже перехватив свой дорогой карабин поудобнее, словно эта технологичная игрушка за 1 000 000 рублей могла спасти его от разъяренного профессионала, выжившего в ледяном аду. «Эвакуация. Первый. Бери клиентов. Уводи по безопасному маршруту», — скомандовал старший по рации, закрепленный на плече. «База — это 3-й. У нас внештатка. Гость на острове. Координаты». Он четко, без запинки, назвал координаты лощины. Гранит, сжав зубы, понял. Лимит везения исчерпан. Ошибка совершена. Его раскрыли. Привычный способ уйти в глухой лес больше не сработает. Против него не пузатые деревенские участковые и не тупые братки из 90-х. Против него работают спецы. Они не полезут в кусты напролом с криками. Они будут работать по науке, методично отрезая пути к отступлению. И словно в подтверждение его мрачных мыслей, откуда-то со стороны центра острова, над черными кронами деревьев, раздался бездушный механический стрекот дронов-охотников над головой. Дроны. Проклятие современной войны. Через минуту в сером небе над деревьями повисли 2 черные точки. Тяжелые коптеры промышленного класса. У Гранита не было ни малейших сомнений в том, какая именно оптика установлена на их стабилизированных подвесах. Тепловизоры высокого разрешения. Где-то там, в километре отсюда, оператор, сидящий в теплом, защищенном бункере виллы с чашкой горячего кофе в руке, смотрит в монитор. И для него этот промерзший ночной лес выглядит как ровное серое холодное пятно. А тело Гранита, разогревшееся от движения под слоем мокрой одежды, выделяется на этом фоне контрастным, неестественно теплым силуэтом. Он для них сейчас слишком приметная тепловая аномалия. Бежать бесполезно. Сквозь голые осенние кроны сверху видно почти все. Спрятаться на открытом месте тоже. Спасти от тепловизора мог бы только толстый слой грунта или плотный навес из веток. Охотники-клиенты торопливо ушли в сторону виллы, сопровождаемые первым, который постоянно оглядывался. Старший 3-й остался на месте. Он не суетился. Плавно сместился за ближайший крупный валун, заняв идеальное укрытие. Он не спешил лезть в чащу. Он просто ждал информации от операторов дронов. Ждал, когда ему по рации точно в метрах укажут местоположение загнанной цели. Гранит медленно, по миллиметру, стараясь не создавать резких тепловых колебаний, начал отступать вглубь леса. Левая нога теперь горела тупой, ноющей болью, но он заставлял себя переносить вес ювелирно аккуратно, чтобы не хрустнуть предательской веткой. Дроны пока кружили широкими восьмерками, сканируя периметр лощины. У него было от силы 2, может 3 минуты до того, как они сузят круг, перейдут в режим жесткого поиска и возьмут этот участок в фокус. Нужно было срочно уходить туда, где сложный рельеф играет против техники. Старые торфяные выработки. Он видел их силуэты на подходе к острову. Обширная, изломанная низина, в свое время изрытая глубокими траншеями, а теперь заваленная сушником и пластиковым мусором, который море щедро выбрасывало на берег долгими годами. Там был его единственный призрачный шанс уравнять ставки в этой игре. Он ускорил шаг, переходя на тяжелый, неровный бег трусцой. Каждое движение тупо отдавалось в раненом бедре, но холод, стянувший сосуды, парадоксальным образом помогал, притупляя острую боль. Лес вокруг казался враждебным живым существом.
Каждая тень таила угрозу. Гул дронов становился громче. Они брали след по тепловому шлейфу от его дыхания. Выскочив на край торфяника, Гранит на секунду остановился, всматриваясь в давящую темноту. Глубокие рвы, заполненные черной маслянистой водой, чередовались с высокими отвалами крошащегося торфа, источая густой запах тлеющего дерева и гнили. Идеальная, хтоническая ловушка, скрывающаяся во мраке ночи. В гарнитуре наемника, которую Гранит, разумеется, не слышал, сейчас наверняка уже звучал спокойный голос оператора. «Третий, вижу цель, квадрат 7, движется открыто к старым выработкам». Он знал их тактику. Противник будет методично, не торопясь, сжимать кольцо. Наемники выстроятся цепью, надежно перекрывая все пути отхода к воде, и пойдут вперед чесом, ориентируясь на голосовые подсказки с воздуха. Они будут выжигать квадрат за квадратом, не оставляя слепых зон. Грамотно, смертоносно. Но эти фраера в дорогих разгрузках, привыкшие работать по беззащитным зэкам с оптикой за миллион, не учли главного. На передовой выживает не тот, у кого круче техника, толще броня или больше бюджет. Выживает тот, кто умеет думать, анализировать и действовать, когда кровь стынет в жилах, а смерть дышит в затылок. А любая оптика, даже самая навороченная, это всего лишь инструмент. И любой, сука, инструмент можно сломать. Гранит ящерицей скользнул на дно ближайшей сухой траншеи. Руки, все еще непослушные от страшного холода, изодранные в кровь о камни, начали работать с механической, пугающей точностью. В нижнем кармане разгрузочного жилета, чудом не оторванным взрывом, лежал небольшой герметичный пенал выживания. Щелчок крышки. Внутри пара охотничьих спичек в воске, пропитанный селитрой труд, кусок магниевого огнива. Он не собирался разводить большой красивый пионерский костер, чтобы согреться и обсохнуть. Это было бы изощренным самоубийством. Ему нужен был хаос. Инфракрасный, слепящий, тепловой хаос. Гранит начал методично организовывать ложные тепловые цели, стягивая в удобные места старые выкорчеванные пни и наваленные штормом кучи плавника. Пропитанная солью и временем древесина не давала яркого пламени, но гарантировала стабильно высокую температуру скрытого горения. Он двигался вдоль извилистых траншей, низко пригибаясь к земле, и закладывал труд глубоко в сердцевину сухой древесины. Огонь медленно брался за нутро, образуя скрытые, тлеющие изнутри очаги, которые по своим размерам и температуре идеально имитировали тепловой силуэт скорчившегося человека для тепловизоров дронов. Время шло на секунды, но Гранит не допускал суеты, двигаясь плавно и экономично. Он бесшумно сместился на 10 метров правее, выверяя каждый шаг, и заложил труд в сердцевину старого пня, формируя ложную цель, чья тепловая сигнатура идеально имитировала съежившегося человека. Короткое рассчитанное перемещение в мертвую зону за куст можжевельника, где он также хладнокровно создал следующий скрытый очаг под корнями упавшей сосны. Никакой одержимости, только холодный, выверенный расчет и жесткая экономия движений, позволяющая сохранить собственный маскировочный тепловой контур. Действуя быстро и экономно, он разбросал сеть ложных очагов по всему сектору. В темноте их почти не было видно. Тлеющее нутро надежно скрывалось за внешней корой и высокими отвалами грунта, не давая демаскирующего пламени. Но для чувствительной матрицы тепловизора эта тактически безупречная сеть ловушек была абсолютной катастрофой. На дорогом мониторе оператора дрона картинка в этот момент должна была кардинально измениться. Вместо ровного, предсказуемого холодного фона Земли, на котором четко выделяется теплое человеческое тело, матрица тепловизора начала фиксировать яркие, ослепительно-белые очаги. Тлеющие изнутри старые пни и кучи плавника давали сигнатуры, безупречно имитирующие тепловые силуэты людей. Из-за этого множество ложных целей, автоматическая регулировка контрастности умной техники мгновенно сдвинула динамический диапазон, и настоящий силуэт просто растворился,
слившись с искусственно затемненным фоном леса. Гранит пластом залег на дне неглубокой воронки, наполовину заполненной ледяной, вонючей дождевой водой. Холод мгновенно пробил тонкую ткань и снова впился в тело тысячами иголок. Но сейчас он не имел права обращать на это внимание. Он смотрел сквозь редкий голый кустарник на гребень ближнего холма, откуда должны были появиться гости. Мерзкий гул дрона завис прямо над выработками. Коптер беспомощно крутился на месте вокруг своей оси, меняя высоту. Оператор отчаянно пытался разглядеть цель среди десятков новых горячих пятен. Бесполезно. Тепловизор без проблем пробивал дым, но температурный контраст был безнадежно испорчен ловушками, сработавшими как по учебнику. Воздушная разведка противника ослепла. -1 козырь. Теперь ход за пехотой. Оператор не видит цель. Значит, наемникам придется проверять этот проклятый квадрат ножками, вручную. И они уже не смогут идти уверенно, вальяжно, точно зная, за каким кустом прячется запуганная дичь. Им придется разделяться, заглядывать за каждый холм, за каждый ствол, рисковать своими жизнями. Справа, метрах в 20, послышался едва уловимый, неестественный хруст. Не ветер качнул ветку. Это был тяжелый ботинок, наступивший на сухой сучок. Гранит еще глубже вжался в вонючую грязь, буквально сливаясь с рельефом. Он перестал дышать. Из-за высокого отвала торфа медленно, плавно выросла темная фигура. Это был один из наемников, оставшихся для зачистки. Он двигался грамотно, по всем правилам тактического патрулирования. Пригнувшись, держа оружие жестко в плече, локти прижаты. Карабин с установленным на ствольной коробке ночным прицелом плавно водил из стороны в сторону, проверяя сектора. Наемник был напряжен до предела. Он телом понимал, что инициатива упущена. Лес, усыпанный десятками ложных тепловых пятен, лишил его главного, решающего преимущества — дистанционного, безопасного контроля. Теперь это был честный бой, а честных боев наемники не любят. Боец подошел к ближайшему очагу, где ровно и жарко тлело нутро старого трухлявого пня. Брезгливо ткнул его стволом оружия, зло выругался сквозь зубы. Поправил микрофон тактической гарнитуры. «База, это 5-й. У нас тут цирк с конями, твою мать». Эта цель наделала тепловых ловушек из старых пней по всему квадрату. В тепляке из-за этих тлеющих чурок контраст упал. Человека на их фоне хрен разглядишь. Перехожу на ночник, работаю визуально, по старинке. «Принято, 5-й», — наверняка ответила ему далекая база. «Осторожнее, он не зэк, он спец». Наемник выпрямился, хищно оглядываясь. Его взгляд сквозь линзу ночного видения скользнул по воронке, на дне которой в грязи лежал гранит. Но взгляд не задержался. Тактический камуфляж гранита, густо пропитанный черной торфяной жижей, водой и грязью, не давал отражения и отлично разбивал человеческий силуэт на фоне дна воронки. Боец сделал шаг вперед, прямо к осыпающемуся краю воронки. Это был именно тот момент, тот самый миг, ради которого гранит терпел адскую ледяную воду, судороги, рвущие мышцы и пульсирующую боль в раненой ноге. Иллюзия развеялась. Дичь исчезла. На ее место из первобытной грязи поднялся хищник. Гранит рванулся вверх со дна воронки не как замерзший израненный человек, а как спущенная тугая пружина медвежьего капкана. Без лишних движений с разворота и криков. Только голая, утилитарная, рассчитанная до миллиметра смертоносность. Левая рука гранита железной, не знающей пощады хваткой, сомкнулась на ребристом цевье вражеского автомата, резко дергая тяжелый ствол вверх и в сторону, уводя линию возможного огня от своей груди. Одновременно правая рука, в которой уже был намертво зажат тяжелый вороненый боевой нож из углеродистой стали, нанесла короткий, страшный по своей силе, тычковый удар снизу вверх. Удар был рассчитан с анатомической безупречностью. Точно под нижний край дорогого бронежилета, в мягкую ткань,
туда, где кевлар уже не защищает живот. Лезвие с влажным хрустом вошло по самую шершавую рукоять, легко пробивая плотную ткань софтшелл куртки, мышцы и плоть, неумолимо стремясь вверх, к диафрагме и легкому. Наемник захрипел. Из его рта вырвался пузырь кровавой пены. Глаза над маской расширились от внезапного, невозможного осознания собственной смерти. Он попытался рефлекторно нажать на спусковой крючок, но гранит уже вывернул автомат из его слабеющих рук, с хрустом ломая пальцы в перчатках и одновременно делая шаг в сторону, мощно подсекая бойца под колено. Тяжелое мужское тело в полной боевой экипировке мешком рухнуло в жидкую грязь воронки, не издав ни единого членораздельного звука. Гранит всей массой навалился сверху, коленом жестко фиксируя бьющуюся в конвульсиях голову противника, и резко провернул нож в ране, обрывая короткую агонию. Тишина снова сомкнулась над старым торфяником. Она нарушалась лишь тихим, деловитым потрескиванием микрокостров, чавканием грязи под телом убитого и отдаленным, теперь уже совершенно безопасным гулом бесполезного дрона в небе. Гранит вытащил нож, тяжело, с присвистом выдохнул. Он чувствовал, как адреналиновый шторм начинает медленно отступать, возвращая в измученное тело тупую боль и парализующий холод. Но теперь у него было лекарство от этого холода. Он действовал быстро, методично, без лишних эмоций, как учили. Забрать снаряжение у мертвого было единственным способом выжить. Снял с мертвеца тактическую куртку, плотную, с толстой флисовой подкладкой, все еще хранящую тепло чужого, сильного тела. Брезгливо сбросил свою насквозь промокшую ледяную куртку комбинезона прямо в грязь и натянул сухой трофей. Застегнул молнию. Тепло показалось раем. Затем снял легкий плитник с боекомплектом, запасные магазины, тактический нож в ножнах, гранаты. В руки привычно лег тяжелый, короткий, ухватистый штурмовой карабин, собранный на базе американской платформы AR-15. Гранит на ощупь проверил патронник. Патрон дослан. Привычным, выверенным движением большого пальца перевел переводчик огня в боевое положение. Оружие было превосходным. Щедро смазанное, идеально пристреленное, с дорогущей ночной оптикой, удобной рукоятью. Качественный инструмент убийства, который минуту назад поменял своего хозяина и теперь будет служить другой стороне. Последним он сдернул с тактического шлема убитого активные наушники с микрофоном рации и надел на себя, поправив гарнитуру. Эфир был жив и полнился паникой. «Пятый, ответь базе. Пятый, какого хера молчишь? Ты где?» Голос в наушнике звучал уже не профессионально сухо, а встревоженно, с нотками страха. «Третий — это база», — вмешался другой, более высокий голос оператора. «Пятый не выходит на связь. Телеметрия по его нагрудному смарт-трекеру. Пульса нет. Повторяю для всех. Пульс 0. Браслет выдает остановку сердца». Тяжелая пауза в радиоэфире была красноречивее любых самых долгих слов. Эти крутые, хорошо экипированные наемники, привыкшие за большие деньги отстреливать в спину беззащитных истощенных зэков, внезапно, с леденящим ужасом осознали одну простую вещь. Правила игры только что кардинально изменились. Теперь он стал охотником. На остров пришла настоящая война. «Всем группам!» — голос старшего, третьего, теперь совершенно не скрывал напряжения и злобы. «Стянуть кольцо, сбиться в двойки, работать только на поражение. Огонь на подавление из всех стволов при любом визуальном контакте. Этот ублюдок живой, и он где-то там». Гранит стоял в густой тени старой раскидистой сосны, прислонившись спиной к шершавому стволу. Он чувствовал, как живительное тепло от трофейной куртки медленно, словно горячий чай, расходится по закоченевшему телу, возвращая рукам твердость, а разуму — кристальную ясность.
Он смотрел сквозь ночной прицел в сторону виллы. Ее теплые, уютные желтые огни едва виднелись сквозь черные стволы деревьев на противоположном высоком конце острова. Там, за прочными бронированными стеклами, за многоуровневой системой периметральной охраны, пили дорогой виски те, кто отдал приказ на подрыв патрульного катера. Те, кто считал себя неприкасаемыми богами на этом забытом клочке суши. Те, кто искренне верил, что за деньги можно купить индульгенцию от смерти. Указательный палец Гранита, обтянутый теперь чужой кевларовой перчаткой, мягко лег на спусковой крючок трофейного карабина, выбирая свободный ход. Обветренные, потрескавшиеся губы тронула жесткая холодная улыбка, от которой у любого стороннего наблюдателя мороз пошел бы по коже куда сильнее, чем от балтийского ветра. «Вы даже не представляете, мрази, кто к вам сегодня пришел!» Одними губами прошептал он в темноту, разворачиваясь в сторону виллы и делая первый, абсолютно бесшумный шаг в направлении главной базы. Игра действительно только начиналась. И играть в нее до самого конца он будет исключительно по своим правилам. Без пленных. Лес менялся. По мере приближения к северной оконечности острова чахлые, искривленные постоянными ветрами сосны уступали место ухоженному, вычищенному от сухостоя лесопарку. Гранит двигался короткими отрезками от укрытия к укрытию, выверяя каждый шаг. Трофейная куртка из плотного мембранного материала надежно держала тепло мертвого наемника, и это чужое тепло возвращало измученному телу функциональность. Пальцы больше не напоминали бесполезные деревянные колодки. Правая рука уверенно легла на пистолетную рукоять, а левая жестко обхватила цевьё штурмового карабина. Левая нога соднила, каждый перенос веса отдавался тупой, ритмичной пульсацией в бедре, но кровь уже свернулась, запечатав рваную борозду грязной коркой. Впереди, сквозь идеальный строй стволов, замаячил ровный контур препятствия — периметр. Он опустился на правое колено за стволом вековой ели, бесшумно вскинул трофейный AR-15 и прильнул глазом к резиновому наглазнику ночного прицела. Картинка мгновенно налилась бледным, ядовито-зеленым фосфорным свечением. Хозяева жизни любили безопасность, любили тратить на нее миллионы, чтобы отгородиться от того самого мира, который они беззастенчиво грабили. 3-метровый забор из гладкого архитектурного бетона монолитной стеной уходил в обе стороны, теряясь во мраке. По верхнему срезу была пущена двойная нить егозы, не старой ржавой тюремной колючки, а современной матово-серой ленты с лезвиями-штамповками, способными распороть человеческую плоть до самой кости при малейшем неосторожном нажатии. Через каждые 30 метров на изогнутых кронштейнах висели купольные поворотные камеры с мощной инфракрасной подсветкой, невидимой простому глазу, но ярко пылающей в оптике прицела. Внизу, вдоль самого полотна бетона, едва угадывались тонкие стойки лучевых датчиков движения. Классическая эшелонированная оборона. Надежная, как швейцарский банковский сейф, если пытаться лезть на пролом с криками «Ура!». Но на передовой учат другому. У любой охраны есть слепые зоны, продиктованную человеческой же ленью, стремлением сэкономить или банальной халатностью подрядчиков. Внимание старого диверсанта привлек металлический технический короб. Он был врезан прямо в бетонную стену в небольшой слепой зоне, аккурат на стыке секторов обзора 2 соседних камер. Скорее всего, распределительный щит внешнего контура питания периметра. До него было метров 40 открытого, идеально выстриженного по-европейски ровного газона. И пересекать этот простреливаемый газон придется прямо сквозь невидимую сетку активных лучевых датчиков. Гранит опустил оружие, аккуратно положив его на влажный мох. Бесшумно расстегнул тяжелый разгрузочный жилет, снятый с убитого на торфянниках спеца.
Замерзшие пальцы привычно скользнули по утилитарным подсумкам, проводя слепую ревизию. Запасные магазины с тяжелыми пулями, кровоостанавливающий жгут-турникет, пенал с химическим светом, моток паракорда. В боковом, самом маленьком кармане он нащупал плотный шуршащий прямоугольник. Вытащил на свет. Обычный протеиновый батончик в блестящей фольгированной упаковке. Наемники, привыкшие к комфорту, тоже любят сладкое на долгих ночных дежурствах. Он надорвал упаковку зубами. В пересохший рот полилась приторная вязкая масса со вкусом дешевого какао и химической нуги. Гранит сживал батончик в 3 судорожных тяжелых глотка. Желудок, сведенный жестокими спазмами от долгого голода и недавнего купания в ледяной воде, болезненно сжался, принимая тяжелую пищу. Но быстрый углевод уже пошел в кровь. Через пару минут эта химия даст короткую, но мощную вспышку энергии. Ровно то, что сейчас было жизненно необходимо. Ветеран аккуратно оторвал кусочек фольги от пустой обертки. Это отличный, гибкий и послушный проводник тока. Он свернул его и скатал в плотную петельку толщиной с обычную спичку. Спрятал за щеку, чтобы случайно не выронить в темноте. Снова взял карабин. Ждать пришлось недолго. Зеленая картинка прицела выхватила движение в просвете ворот бетонного забора. Внутренний патруль. 2 крепких парней. Шли расслабленно. Оружие висело на тактических ремнях стволами вниз. Они курили на ходу, о чем-то тихо переговариваясь. Эти люди не ждали нападения изнутри собственного периметра. Вся их охранная парадигма строилась на том, что угроза может прийти только с воды, а прямо сейчас в лесу их коллеги успешно загоняют одинокую, замерзшую и безоружную дичь. Патрульные прошли мимо щитка, их силуэты скрылись за поворотом стены. У гранита образовалось окно. Ровно 4 минуты до их возвращения на этот участок маршрута. Оценив тайминги, гранит начал движение без лишних рывков, плавно скользя по газону. Он занял позицию точно под распределительным коробом, гарантированно выпадая из перекрестного сектора обзора поворотных камер, и оставил небольшой зазор от бетонной стены для сохранения маневренности. Дыхание он жестко контролировал, выдыхая пар строго вниз, под воротник куртки, исключая случайную демаскировку. Крышка металлического ящика держалась на обычном дешевом поворотном замке под 3-гранный ключ. Подрядчики везде одинаковы, экономят на мелочах. Гранит достал трофейный боевой нож, вставил кончик тяжелого углеродистого лезвия в узкий паз и с силой провернул. Замок жалобно хрустнул, слезав мягкий силумин внутренностей. Дверца приоткрылась со скрипом, который показался в ночной тишине оглушительным. Внутри тускло мерцали зеленые и красные светодиоды контроллеров, змеились пучки тонких проводов в цветной пластиковой оплетке. Никакого кинематографического хакерского колдовства с ноутбуками и бегущими строками кода. Только суровая физика за 8 класс средней школы. Он быстро нашел нижнюю контактную группу, отвечающую за шлейф лучевых датчиков конкретно этого малого сектора. 2 медных прижимных винта, на которые приходилось слабое дежурное напряжение. Гранит достал изо рта скрученный кусочек фольги. Пальцы, все еще недостаточно послушные для тонкой ювелирной работы, мелко подрагивали от напряжения. Он выдохнул, задерживая дыхание, как перед снайперским выстрелом, и аккуратно, кончиком ножа, втиснул петлю из фольги между контактами, замыкая их напрямую, в обход реле. Красный контрольный диод на плате моргнул, затем загорелся ровным тревожным светом. Система не выдала пронзительный сигнал общей тревоги на главный пульт. Она просто зафиксировала короткое замыкание на одной конкретной линии. Обычное, рутинное дело для сырой осенней Балтики с ее солеными туманами и 100% влажностью. Дежурный оператор, сидящий прямо сейчас в теплом кожаном кресле перед мониторами,
видит лишь технический сбой одного сектора. По инструкции он обязан отправить техника или ближайший пеший патруль проверить клеммы на предмет банального окисления. Это даст Граниту еще одну решающую минуту. Он бесшумно скользнул вдоль шершавой стены к тому месту, где невидимый инфракрасный луч датчика теперь был слеп. Подтянулся на руках, аккуратно осмотрев сектор за забором, чтобы не вылезти вслепую. Мышцы спины протестующе заныли. Гранит закинул толстую куртку поверх егозы и перевалился на ту сторону. Зная, что декоративная мраморная крошка внизу предательски захрустит, он повис на руках и мягко спрыгнул на край газона. Сдернув куртку, сразу взял оружие в изготовку. Ветеран оказался во внутреннем дворе элитной базы. Ландшафтный дизайн стоимостью в десятки миллионов рублей. Идеально стриженные кусты туи, извилистые дорожки из дорогого клинкерного кирпича, мягкая скрытая декоративная подсветка, выхватывающая из темноты античные мраморные статуи. И запах. Здесь совершенно не пахло гниющими водорослями, сыростью и ржавчиной, как там, на суровом берегу. Здесь пахло дорогой селекционной хвоей, свежим озоном и едва уловимо приятным дымком от настоящего дровяного камина. Контраст между местом, где 1,5 часа назад заживо сгорели его товарищи, и этим оазисом роскоши был физически тошнотворным. Слева, со стороны гаражного комплекса, послышался мерный хруст гравия. Возвращался тот самый внутренний патруль, отправленный дежурным проверить сбой на линии. Гранит молча шагнул в густую черную тень раскидистого декоративного клена. Поднял карабин, плотно уперев приклад в плечо. Большой палец привычно сдвинул переводчик огня на одиночные выстрелы. Массивный тактический глушитель, накрученный на ствол, делал оружие излишне длинным и неповоротливым в тесном пространстве. Но сейчас отсутствие дульной вспышки и искажение звука выстрела были важнее удобства маневрирования. Патрульные вышли на дорожку, грамотно избегая центра светового пятна. Один светил мощным тактическим фонариком на бетонную стену, ища открытый щиток, второй немедленно сместился в густую тень, взяв на прицел темные сектора двора для страховки напарника. «Говорю тебе, Саня, опять залило клеммы на 7-м секторе», — бубнил первый, подходя вплотную к стене. «Китайское дерьмо ставили, сэкономили, ублюдки кабинетные». Он не договорил. Звук выстрела из-за тактического глушителя потерял гулкое эхо, превратившись в резкий, сухой хлопок баллистической волны. Высокоскоростная пуля калибра 5,56 вошла первому патрульному точно под нижний срез кевларового шлема, в основание черепа. Центральная нервная система отключилась мгновенно, до того, как мозг успел осознать боль. Боец рухнул лицом в декоративный гравий, сложившись как магазинный манекен с перерезанными нитками. Второй охранник успел дернуться, инстинкты сработали. Его рука метнулась к автомату, висящему на груди, рот широко открылся для предупреждающего крика, но вбитый годами тренировок рефлекс Гранита оказался неумолимо быстрее. Второй сухой хлопок. Пуля пробила шею наемника на вылет, дробя позвонки. Боец страшно захрипел, оседая на колени и судорожно зажимая фонтанирующую рану обеими руками. Оружие со звоном выпало из слабеющих пальцев. Гранит не стал ждать, пока тот завалится на бок. Третий выстрел, контрольный, точно в лобную кость, аккуратно и безжалостно поставил точку в этой короткой встрече. Тела еще мелко подергивались в постсмертной агонии, рефлекторно скребя ботинками гравий, когда Гранит мгновенно сошел с открытого пространства, растворившись в густой тени. Он двигался к широкой террасе тактическими перебежками, минуя открытые участки. Огромные панорамные окна светились манящим светом, превращая внутреннее помещение в ярко освещенную мишень. За толстыми бронированными стеклами виднелась роскошная гостиная. Массивные кожаные диваны, натуральные медвежьи шкуры на наборном паркете, длинная барная стойка с рядами коллекционного алкоголя. Внутри находились двое.
Один — тучный, откровенно холеный мужчина лет 50 в мягком кашемировом свитере. Он нервно, дерганно вышагивал по просторной комнате, крепко прижимая к уху массивный мобильный телефон с аппаратным шифратором. Второй — сухопарый, с прямой военной выправкой и благородными седыми висками, одетый в строгий, отлично сидящий темный костюм. Этот сидел в глубоком кресле, невозмутимо поигрывая бокалом с виски, и спокойно смотрел на играющий огонь в камине. Начальник охраны синдиката и его высокопоставленный московский клиент, заказчик сегодняшнего ночного сафари. Те самые люди, ради чьего душевного комфорта и спокойного бизнеса 1,5 часа назад в студеные черные воды Балтики легли 2 молодых русских матроса. Входная стеклянная дверь на террасу была заперта на мощный электромагнитный замок. Гранит не стал тратить драгоценные секунды на поиск обходных путей или взлом. Хронометраж его невидимого, внутреннего таймера неумолимо подходил к концу. Там, в лесу, оставшиеся в живых наемники рано или поздно поймут, что гоняются за пустотой, свяжутся с базой и вернутся. Прижавшись к глухому простенку рядом, он нанес мощный удар армейским ботинком точно в район магнитного замка, не перекрывая собой опасный дверной проем. Само бронированное стекло выдержало, но алюминиевая рама с мерзким визгом вырвалась из направляющих креплений. Дверь распахнулась, ударившись о стену, а Гранит мгновенно взял помещение на прицел из-за укрытия. Гранит стремительно нарезал угол, контролируя слепые зоны, и быстрым рывком пересек дверной проем, мгновенно уходя с линии возможного огня. В просторном помещении мгновенно повисла вязкая, тяжелая, звенящая тишина. Тучный чиновник от неожиданности выронил телефон. Дорогой аппарат глухо стукнулся о паркет и отлетел под диван. Сухопарый начальник охраны отреагировал как настоящий профи. Его правая рука молниеносно метнулась под полу пиджака к поясной кобуре скрытого ношения. Но движение замерло на полпути. Черный зев глушителя трофейного карабина смотрел точно ему в переносицу. Расстояние 5 метров. Промахнуться невозможно. «Пальцы на затылок. Оба!» Голос Гранита прозвучал глухо, надтреснуто. Горло соднило от долгого дыхания через рот на ледяном ветру. Это не было киношным криком или попыткой напугать. Это была сухая констатация факта, абсолютно не подразумевающая никаких возражений. Сухопарый безопасник медленно, демонстративно, растопырив пальцы и показывая пустые ладони, завел руки за голову. Он действительно был профессионалом и прекрасно умел оценивать реальную расстановку сил в комнате. Перед ним стоял не заблудившийся испуганный рыбак и не местный егерь. Грязная, изорванная тактическая куртка в потеках черного торфяного месива, свежая кровь на штанине, глаза, напрочь лишенные всякого человеческого выражения, пустые, выстуженные и холодные, как стреляные гильзы. И главное — оружие, которое этот неизвестный человек держал мертво, без малейшего тремора в уставших мышцах, уже выбрав свободный ход тугого спускового крючка. Чиновник в кашемире, напротив, профессионалом в вопросах выживания не был. Он был типичным кабинетным вором, где любая, даже самая страшная проблема решалась одним звонком нужным людям или заносом нужной суммы в правильный кабинет. Животный страх в его глазах очень быстро по инерции сменился привычной высокомерной агрессией неприкасаемого хозяина жизни. «Ты хоть понимаешь, куда ты влез, кусок дерьма?» Тонко взвизгнул он, стремительно багровея. Слюна брызнула с его трясущихся губ. «Ты знаешь, кто я такой? Да тебя на куски порежут живьем. Тебя и всю твою блядскую семью до 3-го колена в асфальт закатают. Опусти ствол, мразь, назови сумму». «Сколько тебе конкуренты заплатили?» «Я дам в 10 раз больше прямо сейчас». Договорить свою тираду он не успел. Гранит сделал один короткий скользящий шаг вперед. Карабин в его жестких руках описал стремительный полукруг.
Тяжелый пластиковый приклад с влажным тошным хрустом врезался точно в центр лица чиновника, сминая нос в кровавую кашу и выбивая передние зубы. Крупный мужчина тяжелым мешком рухнул на ворс персидского ковра, истошно на одной ноте завыв и хватаясь обеими руками за окровавленное лицо. Дорогой светлый свитер моментально пропитался ярким алым. На пол, лицом вниз, руки за спину. Гранит плавно перевел ствол обратно на замершего Сухопарова. Начальник охраны молча, без единого лишнего или резкого движения, опустился на колени, затем аккуратно лег на паркет, послушно сцепив пальцы на затылке. Гранит, не сводя прицела с затылка безопасника, левой рукой выдернул из нагрудного подсумка пару пластиковых строительных стяжек-хомутов. Именно такими копеечными расходниками наемники, вероятно, связывали своих бесправных жертв перед тем, как выпустить их в ночной лес на потеху клиентам. Он подошел к Сухопарому, жестко придавил его позвоночник между лопаток тяжелым мокрым ботинком и безжалостно, до хруста в суставах, затянул толстый пластик на его запястьях. Затем проделал то же самое со скулящим и плюющимся кровью чиновником. Ухватив того за ворот свитера, Гранит волоком дотащил грузное тело к массивной несущей колонне между панорамными окнами, пропустил свободную стяжку вокруг стального декоративного кронштейна и намертво приковал обоих пленников рядом, плечом к плечу. Только после того, как они были лишены любой возможности к сопротивлению, он забрал пистолет из кобуры начальника охраны и отбросил его в угол. Не опуская оружие, Гранит короткими перемещениями проконтролировал смежные слепые зоны гостиной. Убедившись в безопасности, он занял позицию у глухой стены, держа в поле зрения и выходы, и пленников. Сухое тепло от камина обволакивало промерзшее тело, и мышцы начало мелко трясти от адреналинового отходняка. Но сесть на диван и потерять маневренность он себе не позволил. Он молча окинул взглядом пленников. Чиновник непрерывно сплевывал густую кровь на ковер. Его глаза бегали в полнейшей панике, пытаясь найти выход там, где его не было. Сухопарый смотрел из-под лобья, спокойно, оценивающе. Он читал ситуацию. «Тебе отсюда не уйти, парень», — негромко, почти доверительно сказал начальник охраны. «Мои люди уже возвращаются. Их 15 человек, все с боевым опытом. Внешний периметр заблокирован наглухо. Лодок на пирсе нет, катера ушли. Если ты хотел сорвать банк, ты ошибся адресом. Если решил поиграть в Робин Гуда из чувства справедливости, ты уже покойник. Мы можем договориться. Я умею прятать людей». Гранит никак не отреагировал на эти слова. Он молча снял с головы кевларовый шлем убитого на торфянниках наемника. На левом боку сферы была жестко закреплена экшн-камера в противоударном боксе. Обязательный атрибут для фиксации подвигов клиентов. Нажал кнопку сбоку. Маленький диод заморгал красным цветом. Идет запись. Ветеран аккуратно поставил шлем на низкий журнальный столик так, чтобы широкоугольный объектив четко захватывал лица обоих связанных. Затем он вытащил из ножен на поясе трофейный нож. Медленно, демонстративно вытер остатки запекшейся крови с черного лезвия о край белоснежного дивана. Подошел вплотную к чиновнику. Жестко схватил того за волосы, резко запрокидывая голову назад и обнажая пульсирующую вену на шее. 1,5 часа назад, в квадрате 1204, прямым попаданием был уничтожен патрульный катер береговой охраны. Голос Гранита был ровным, лишенным каких-либо интонаций, будто он читал сухую сводку погоды. На борту было 3 человека. 2 сгорели заживо, не успев ничего понять. 1 выжил. Я хочу знать детально, кто отдал приказ и почему. «Пошел ты в жопу!» — прошамкал чиновник разбитыми губами, пытаясь сохранить остатки гонора. Гранит не стал тратить время на уговоры или задавать вопрос дважды. Он разжал пальцы на волосах чиновника, взял со стола хрустальный бокал, из которого минуту назад пил начальник охраны. Одним коротким ударом разбил его о край мраморной столешницы,
превратив толстое стекло в острую, зазубренную розочку. Не раздумывая ни доли секунды, он приставил острые грани хрусталя прямо к глазному яблоку чиновника, слегка надавив. «Почему?» — повторил Гранит все тем же бесцветным голосом. Он наклонился так близко, что чиновник мог физически чувствовать запах застоялой тины, пороха и смерти, исходящий от его одежды. «Если ты не начнешь говорить через 3 секунды, ты останешься без правого глаза, а потом я перейду к левому. Выбирай. 3, 2...» «Стой! Стой, сука, я скажу! Не надо!» Чиновник задергался в путах, глухо стуча затылком о бетонную колонну. Вся его старичная спесь испарилась без следа, оставив только липкий, первобытный животный страх за свое физическое здоровье. Он посмотрел в мертвые глаза Гранита и окончательно понял. Этот человек не блефует. У него давно сорваны все тормоза. Для него они здесь не вип-персоны, а просто куски мяса, задолжавшие ему 2 жизни. «Говори. Прямо в камеру. Громко, четко, с расстановкой», — приказал Гранит, убирая стекло, но оставляя нож в руке. «Кто ты такой? Какая должность? И почему был отдан приказ на подрыв патрульного борта?» «Я заместитель начальника управления Минобороны, Департамент транспортного обеспечения», — сипло прохрипел чиновник, затравленно косясь на мигающий красный глазок объектива. «Имя тоже нужно?» «Нужно. И все фамилии тех, кто был в доле. Маршруты». Следующие 5 минут в роскошной гостиной звучал только сбивчивый, жалкий, дрожащий голос кабинетной тыловой крысы. Он сдавал всех с потрохами, пытаясь купить себе жизнь ценой чужих секретов. Сдавал кураторов из высоких кабинетов с погонами, от размера которых рябило в глазах. Сдавал маршруты черного наркотрафика, идущего через закрытые военные порты под видом неприкасаемых спецгрузов. Остров, как оказалось, был просто элитным закрытым клубом, удобной изолированной ширмой для регулярных встреч верхушки картеля, а сафари на живых людей — извращенным кровавым развлечением для тех, кому было жизненно необходимо повязать друг друга круговой порукой, сделать всех соучастниками тяжкого преступления, чтобы ни одна собака никогда не посмела заговорить. Патрульный катер «Гранита» просто не должен был там оказаться. Роковая случайность. Приказ на изменение маршрута патрулирования пришел со штаба базы в самый последний момент из-за поломки другого борта, и экипаж случайно вышел точно на траверс острова, где именно в эту ночь шла скрытая разгрузка крупной партии товара. Чиновник, находившийся на вилле и контролировавший процесс, банально запаниковал. Он лично отдал истеричный приказ оператору на берегу немедленно активировать направленную донную мину, заложенную в фарватере на самый крайний случай. «Мы правда не знали, что вы спецназ. Думали, обычные срочники-срокачи по дурости заблудились или радар сломался». Чиновник всхлипнул, по его подбородку вместе с кровью текли слезы. «Брат, послушай, я заплачу, слышишь? У меня есть закрытые счета в Дубае. Я прямо сейчас переведу столько, что тебе и твоим внукам до конца жизни хватит. Просто уйди». Гранит медленно выпрямился. Он услышал достаточно. Сухопарый начальник охраны, все это время молчавший, посмотрел на чиновника с нескрываемым брезгливым презрением профессионала к слизняку. «Идиот!» — вязко сплюнул он на паркет. «Ты правда думаешь, что ему сейчас нужны твои грязные бабки? Посмотри на него внимательно. Он же контуженный на всю голову. Он из идейных. Он нас убьет в любом случае, что бы ты ему ни наобещал». Гранит молча подошел к столику и выключил камеру на шлеме. Ловким, заученным движением поддел грязным ногтем резиновую заглушку, извлек крошечную карту памяти формата microSD. Маленький, невесомый кусочек черного пластика, на котором прямо сейчас находился железобетонный смертный приговор для десятка генералов
и высокопоставленных чиновников в столице. Он надежно спрятал флешку в глубокий внутренний карман на груди, застегнув молнию. Интернет для наивных терпил. Сливать такое откровенное видео в сеть бессмысленно. На следующий же день его официально объявят грязным фейком, продуктом нейросетей, провокацией западных спецслужб. Заказчики быстро подчистят концы, найдут удобных стрелочников, а самого Гранита тихо, без шума, закопают на безымянной свалке, как террориста. С этой гигантской системой нужно бороться исключительно ее же собственным бездушным оружием, бюрократической машиной уставов. Он отстегнул со своего трофейного разгрузочного жилета мощную командирскую радиостанцию, снятую с наемника на торфянике. Дорогая, прошитая цифровая игрушка с отличным радиусом устойчивого действия. «Что ты задумал?» Впервые за все время в ровном голосе начальника охраны промелькнула настоящая неуверенность. Гранит не удостоил его ответом. Он зажал нужную комбинацию кнопок сброса прошитых частот. Маленький монохромный экранчик рации тревожно заморгал. Пальцы быстро, по старой памяти, вбили новые цифры. 156 и 800 МГц. Запасная, открытая аварийная частота оперативного взаимодействия погранслужбы ФСБ и дежурных сил Балтийского флота. Частота, которую в круглосуточном режиме обязаны слушать все без исключения дежурные рубки, узлы связи и корабли в радиусе 200 километров, и на которую они обязаны реагировать по боевой тревоге без дополнительных согласований. Он поднес микрофон вплотную к губам, нажал ребристую тангенту. «Всем бортам и базам в секторе. Это позывной «Гранит», спецназ ВМФ. Передаю код 045. Повторяю в открытый эфир. Код 045. Нападение на военный объект. Вооруженный захват. Мои текущие координаты». Он четко по цифрам продиктовал точные координаты острова, которые до этого снял с тактического навигатора убитого наемника. «Противник. Хорошо вооруженная группа до 20 человек экипированных профессионалов. Применяет тяжелое автоматическое стрелковое оружие и направленную взрывчатку. Удерживают гражданских заложников. Прошу немедленной огневой поддержки с воздуха и высадки десанта. Конец связи». Он отпустил кнопку. Эфир в динамике зашипел густой статикой, переваривая сброшенную информацию. Лицо сухопарого начальника охраны за секунду стало пепельно-серым, сливаясь цветом с бетоном. Он, в отличие от воющего чиновника, прекрасно понимал механизм того, что сейчас произошло. Код 045 — это не жалоба участковому и не просьба прислать наряд полиции с мигалками. Это стальной триггер, запускающий тяжелый маховик всей военной машины округа. На такой сигнал дежурные звенья авиации обязаны поднять в воздух ударные вертолеты Ми-24 прямо сейчас, без долгих звонков и согласований с сытой Москвой. Дежурная рота спецназа ФСБ на материке в эту самую секунду уже с матом выбегает из казарм и грузится в вертушки с полным боекомплектом. Через 20 минут этот тихий остров будет буквально кишеть злыми людьми в тяжелой броне, которым заранее дали приказ работать на поражение по любым вооруженным людям в лесу. И самое главное, этот отчаянный вызов записан на магнитные ленты объективного контроля сразу десятками дежурных служб по всему побережью. Его физически невозможно стереть. Невозможно отменить звонком сверху. Система с лязгом пришла в движение, и теперь те самые генералы, которые долгие годы сытно крышевали этот проклятый остров, будут вынуждены сами же сравнять его с землей. Им придется пустить своих цепных псов в расход, чтобы спасти собственные погоны от открытого трибунала за измену родине. «Ты хоть понимаешь, что ты сделал?» — прошептал сухопарый, неверяще глядя на спецназовца. «Они же и тебя зачистят под шумок, как лишнего свидетеля. Они не оставят в живых никого, кто был на этой земле. Ты вызвал огонь на себя». Гранит посмотрел на него сверху вниз. В его потемневших глазах
не было ни торжества победителя, ни злобы мстителя. Только безмерная ледяная усталость человека, который сделал свою тяжелую, грязную работу до самого конца. «Я знаю», — ровно ответил он. Ветеран бросил рацию на пол и с размаху впечатал в нее тяжелый приклад карабина, сминая ударопрочный корпус и микросхемы в бесполезное крошево. Закинул за спину трофейный карабин, поправив ремень. 20 минут спустя снаружи, сквозь разбитую настежь дверь, донесся звук, который невозможно спутать ни с чем. Далекий, низкий, неумолимо нарастающий рокот тяжелых несущих винтов. Вертушки уже шли боевым курсом, хищно прижимаясь к волнам. Гранит вышел из теплого, пахнущего кровью, дорогим парфюмом и животным страхом дома на продуваемую террасу. Осенний рассвет занимался над Балтикой. Серое, непроницаемо свинцовое небо медленно светлело на востоке, сливаясь на горизонте с такой же тяжелой свинцовой водой. Пронзительный ночной ветер стих, уступив место густому молочному туману, который начал медленно ползти от воды на изрытый берег острова. Он не собирался ждать здесь официальной эвакуации, махать руками прибывшим бортам или играть в героя перед высадившимся спецназом конторы. Как только сапог первого оперативника коснется земли, Гранит моментально превратится из случайной жертвы обстоятельств в самого опасного свидетеля. В неучтенный, торчащий элемент уравнения, который слишком много знает. На него тут же откроют полномасштабный сезон охоты те же самые люди в костюмах, которые прямо сейчас вынужденно посылают сюда штурмовые вертолеты. Но у него была страховка. Гранит спустился по скользким ступеням и подошел к краю каменного декоративного пирса. Вынул из кармана крошечную флешку с убойной записью признания. Аккуратно завернул ее в оторванный лоскут водонепроницаемой мембранной ткани от подсумка. Нашел взглядом неприметную узкую щель между массивными гранитными блоками фундамента старого, давно заброшенного маяка на самом краю мыса. Засунул плотный сверток глубоко внутрь, надежно заложив сверху мелкой, омытой морем галькой. Он заберет ее позже, через месяц или через год, когда все уляжется. А может, просто отправит короткое, анонимное электронное письмо нужным людям из службы собственной безопасности с точным указанием координат тайника, если однажды почувствует, что кольцо вокруг него снова сжимается. Теперь он — тень. Невидимый призрак с крапленой картой в рукаве, которого эта жернова система не смогла переварить. Гранит расстегнул молнию, снял с себя тяжелую, испачканную чужой кровью трофейную куртку, скинул пустой бронежилет и бросил все это прямо на мокрые камни. Лишний вес сейчас — это верная смерть. Оставил только боевой нож на поясе и легкий флисовый свитер. Пронизывающий холод утреннего моря снова по-хозяйски лизнул кожу. Забрался под одежду. Но теперь он совершенно не вызывал инстинктивной паники. Теперь это был просто холод. Понятный, честный враг. Вертолеты ревели уже совсем близко. Их мощные посадочные фары пробивали густой туман грязными, тревожными желтыми лучами. Над сосновым лесом с шипением взвелась яркая красная сигнальная ракета. Выжившие наемники в панике пытались обозначить себя, надеясь сдаться своим, искренне не понимая, что приказ о пленных сегодня никто не отдавал. Окунув брошенную одежду в ледяную воду, Гранит набросил ее на себя как экран от инфракрасных камер и начал отход в противоположную сторону. Он не стал оборачиваться на пылающий огнями и паникой остров, а двигался максимально низко к земле, бесшумно растворяясь во мраке и надежно скрываясь под густыми кронами старых деревьев. Он выжил. Рана на ноге дергала тупой болью, легкие горели от каждого вдоха, а в голове стоял монотонный гул от пережитой контузии. Но он упрямо продвигался вперед сквозь лесную чащу, чувствуя тяжелую, горькую пустоту внутри.
В этой пустоте не было радости победы или голливудского триумфа.